208 сватовчан принимали участие в ликвидации последствий Чернобыльской аварии. Среди них было и две женщины. Это врачи областной психиатрической больницы Галина Шаповалова и Валентина Черномас. Их направили на работу в Чернобыль по разнарядке Минздрава. Время, которое эти врачи провели там, навсегда осталось в их памяти. Некоторые свои воспоминания они озвучили только сейчас. В обязанности сватовских врачей-психиатров в Чернобыле входило оказание медицинской помощи тем, кого со временем назовут ликвидаторами. Многим ставили диагнозы пограничных состояний, ведь борьба с невидимым врагом проходила на пределах человеческих нервов. Жили медики в брошенных помещениях. Поместили всех. То ли это было общежитие, то ли это просто уже дом такой освобожденный от жильцов. Я работала в медсанчасти, во-первых, что повышенный фон радиации, постоянно насморк, першение в горле, вот такие явления. С такими явлениями обращались все. Нас не предупредили. И мы, так сказать, оказывали помощь, как ОРЗЕ. Это потом мы уже поняли. Кабинет, в котором принимала пациентов на станции Галина Шаповалова, находится на самом центральном блоке. Очень часто, вспоминает она, там случались ситуации, о которых молчали в прессе. Были такие случаи, что выбухи и дозиметриста бегали с дозиметрами, зашкаливали, спускаясь вниз уже с этого э, центрального блока. Не всегда пропускали нас э, двери, что мы были традиционной пылью покрытым. Пришлось возвращаться, обрабатывать. Врачу Валентине Черномаз больше всего запомнилась дорога, по которой они возвращались из Чернобыля. В лесу в 30-километровой зоне их группе встретились ликвидаторы из числа солдат срочной службы. Они жили в полевых условиях. Ехали этой дорогой, пылище. Ну а нас, когда мы ехали, предупредили, берите такие вещи, чтобы потом можно было выбросить их. И вот после этой поездки, ты понял, настолько не ценили этих людей. Тем более, что там был молодой до 40 лет. Первый заезд – это был с армии. Поэтому сколько там ребят ушло из жизни, я уже знала, узнала только через десятилетия. Несмотря на серьезные проблемы со здоровьем, которые возникли после работы в Чернобыле, эти две героические женщины ни о чем не жалеют. Говорят, сейчас, если бы было нужно, поступили так же, как и 30 лет назад. Светлана Попова, Юлия Щербак, Подии.